свою сетку. Просто магазины по продаже. Здрасте. Я что-то могу вам помочь? Поставили, они вот сейчас каждый месяц открывают по 3 магазина. Это спор какой-то. Спор, да? А это кто? Ты чё? Ты меня пугаешь. Проспорил, скажешь сразу. Твоя подруга, скажи, нет. Ты чё, хочешь? Да отстань от меня. Да ладно. Красивая девушка, которая подходит и просит ко мне поцеловаться, что не то. В чем прикол? Классно ты челку. Потом подойдет сутенер, отпиздит меня и посечет? Не. Это странно. Не, ну если бы ты была уродина, я бы тебя поцеловал. Это подвох. Я не верю в такое. Нет. Ладно. У меня есть девушка. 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 Девушка, у меня есть девушка. Ja pierdolę, pojebało! No właśnie, co? Pierdolę, o co? No. Nie, no. Nie, your turn.